Здорово, чуваки, аудиофилы, меломаны и не только. Сегодня у нас на обзоре трифоник от Harman Kardon. Называется он SoundStick 4. Ну, судя по всему, 4 это 4 динамика в каждой колонке, либо четвертая реинкарнация этого самого SoundStick. Это первый трифоник у меня на обзоре. И давайте сразу проясним ситуацию. Эти колонки произведены в 2021 году, и до сих пор они продаются. И на Алике они есть, и на Валбересе они есть. Вот типа их везде, вот эту вот модель можно найти и в белом, и в черном цвете. Они есть в продаже, свободно. Собственно, именно поэтому я и делаю на них обзор. Я не стараюсь делать обзоры на какие-то вещи, которые невозможно купить, потому что вы посмотрите и скажете: какого хрена ты снял обзор на какие-нибудь Диатон и на какой-нибудь там Пионер-усилитель? А как мы это купим? Мы сейчас где это искать будем? На Авито? Так ты последний экземпляр купил бэушный, и все как бы на этом. А это реально можно купить, и это реально годно звучит. Поэтому, собственно, и обзор. Кого заинтересует, можете в описании сразу найти ссылку на вот этот вот предмет. А мы начинаем. Наконец-то полноценная система с сабвуфером. Сейчас покажу вам, что из себя этот сабвуфер представляет, как выглядят колоночки вблизи. В общем, ну типа распаковка, но не распаковка. Ну и кому, конечно, интересно, не знаю, кому это интересно, коробка выглядит вот так. Что из себя представляет этот трифоник? Для начала рассмотрим сабвуфер. Снизу резиновые мягкие ножки, и резиновая окантовка, и белый, опять же толстый резиновый длинноходный подвес и бумажный диффузор. Это все-таки сабвуфер. На передней панели есть две кнопки для регулировки громкости. Кнопочка минус и кнопочка плюс. Удерживаем либо однократным нажатием, убавляем либо прибавляем громкость. С задней стороны все просто. Кнопка включения-выключения, сопряжение Bluetooth с вашим смартфоном или плеером или компьютером, чем угодно. AUX 3,5, колоночки правая-левая. Для сервисного обслуживания есть USB-шечка, но это для сервисного центра, если вдруг нужно будет. И вход. Сюда подключается вот такой кабель. Но в данном случае у меня китайская вилка. Такой вилки в наличии нет, поэтому я использую обычный черный кабель с обычной вилкой, который сюда подошел. Что представляют из себя колонки? Это вот такие вот фалосообразные столбики, в которых располагаются 4 динамика. Ну, если их мелкие вот эти динамики объединить в один, то приблизительно вот такого диаметра динамик и получится. Покрыты они вот такой тоненькой, едва заметной сеточкой, но тем не менее защита у них у каждого есть. В основании колонки расположена прорезиненная нашлепка. И когда ставишь их на стол, они не то чтобы очень плотно стоят, но стоят и особо не двигаются. То есть стол не поцарапаете и особо они не скользят. Что такое трифоник? Это две пассивных колонки, подключенных к одному активному сабвуферу. Сейчас, конечно, я включу, и мы послушаем. Это же немаловажно, как они звучат. Не только стильный внешний вид и необычный дизайн. Звук. Я думаю, этого фрагмента достаточно, чтобы можно было уже сделать определенные выводы. Высокое разрешение звука. Не смотрите на то, что это выглядит как пластмассовые свистоперделки. В действительности звучание сильно отличается от внешнего вида. То есть кажется, ну что эти маленькие динамики могут выдать? Но в сумме эти динамики... Они представляют из себя приблизительно вот такой диаметр излучателя. Просто они разбросаны по вертикали, понимаете? С тем же успехом их можно было в один длинный овальный объединить, по сути. То есть площадь излучения у них достаточно, ну, приличная, скажем так. Вот с этой стороны считайте, и вот с этой стороны считайте, вот по такому динамику располагается. Они отвечают за средние и высокие частоты. Это типа такие, ну, типа широкополосники, типа.
И колонки дают действительно насыщенный, воздушный, с высоким разрешением звук. А сабвуфер все это дело, естественно, низами подкрашивает. И это прекрасно слышно. Я уже несколько дней гоняю этот трифоник, у меня здесь в зале стоит, по бокам от телевизора, и кино с ним можно смотреть, баса хватает и вполне достаточно. Единственное, что сабвуфер я убираю на пол, потому что когда он стоит на столе, все-таки бас, он как-то раскидывается, разбрасывается. Бас должен идти снизу, от пола, чтобы он стелился красиво. Поэтому, когда саб стоит на полу, низких частот достаточно для того, чтобы озвучить комнату. Вполне. Сейчас, наверное, продемонстрирую вам тонкости звучания этих сателлитов. Есть, как вы знаете, одна из моих любимых групп, называется Blackmore Night. Хочу обратить ваше внимание, вот я показываю, тут есть тонкий-тонкий колокольчик. Даже это не колокольчик, это треугольник. И вы, обратив свое внимание, сможете услышать, эти сателлиты очень хорошо его передают. Это, понятное дело, не аудиофильского уровня акустика, это типичная, хорошая, качественная меломаночка. Но при этом его колокольчик, этот треугольник, очень красиво, с гармониками, там, со всеми отзвуками, шлейфиками передает вот этот вот сателлит. Вы понимаете, в чем кайф, в чем прелесть вообще? По сути, никаких компромиссов. То есть обычно что бывает? Мы на тестах тестим какие-то колоночки, вот недавно были Edifier M60. Я говорю, это потрясающие колонки, если вам нужен минимальнейший компакт, вот этот фактор, вот минимальнейший размер, это великолепные колонки, да, но в них не хватает низа, вот мы об этом говорили на обзоре. А сейчас великолепная детализация, красивое высокое разрешение, отличный женский вокал и хорошее наполнение пространства. Вот что значит все-таки трифоник. Да, разница в цене колоссальная. Там, грубо говоря, 120 баксов стоят две колоночки. Они великолепны, они хороши по-своему, именно для своих задач. Но если вы рассматриваете именно с сабвуфером какую-то стереосистему отличную, трифончик хороший, то это точно можно рассматривать к приобретению. Говна бы советовать явно не стал. А это я сам несколько дней слушал. То есть это я не только что распаковал и давай отслушивать и нахваливать. Я его слушал в течение нескольких дней. Понятное дело, если я сейчас перенесу сюда из комнаты стримерской AirPulse A300 Pro, ну, понятное дело, что это будет не конкурент, но и ценник. Там почти 2000 баксов на сегодняшний день стоимость стереосистемы. А здесь все это за 300 плюс баксов можно купить, понимаете, да, разница? Там 2000 долларов AirPulse 300 и прошки, а здесь 300 плюс баксов система. Но звучит она очень прилично, очень приятно. За третьим перекрестком, и оттуда строго к югу всадник золотою саблей в травы густо сеет звезды, слышишь? Грозди мира нет неба, исправив зерно стальное, горные лихие тропы, покрывая пеленою, дороги сплелись в тугой клубок влюбленных змей, и отдыхая вулкана в туманах имеет крыло.
корабли слились, мы все равно тебя сильней, и у огней небесных стран сегодня будет тепло. Там у третьего причала сизый. Я почему поставил Хиловису и группа Мельница? Да потому что это великолепно. Одна из моих любимых групп и исполнительниц соответственно. Чтобы показать вам возможности этого трифоника. Вокал. Женский вокал. Вы знаете, я обожаю красивый женский вокал. Вот это вот та самая композиция, на которой я хотел вам продемонстрировать высокое разрешение женского голоса. Трифоник великолепно справляется с вокалом. Ставишь что-то женское, вокал какой-то женский, да мужской, но неважно, я просто предпочитаю женский вокал, все-таки я же мужик, мне больше нравятся женщины, понимаете, да? Ставлю что-то вот женский вокал, и я просто наслаждаюсь высоким разрешением. Понятное дело, что, еще раз повторюсь, это не аудиофильский уровень, это меломаночка. Но как потрясающе она справляется, эта меломаночка, с женским вокалом, одно удовольствие. Высокое разрешение, вокал, вот как в наушниках с недавнего обзора, летящий, парящий вокал с высоким разрешением, чистейший. Очень приятно слушать, очень. И вот эти малыши, они великолепно справляются и с высокими частотками, и с женским вокалом. И это я слушаю по блютузу. Обратите внимание, по блютузу, блин, по блютузу. Причем я подключал, это high-end плеер, у него есть всевозможные выходы, входы, переходы и все остальное. Естественно, по линейному выходу я подключал, собственно, этот трифоник проводом. Знаете, в чем разница? По блютузу и по линейному выходу разница минимальна. В окрасе верхних частот, в окрасе окончаний, хвостиков, чуть больше блеска добавляется по линейнику. Понятно, еще раз, это high-end, он и Bluetooth будет выдавать такой, что обосраться можно. Если подключить смартфон, на который сейчас снимаю, тот же Samsung Ultra 24, то звук становится теплее. Звук становится более такой мягкий. Менее, наверное, высокое разрешение у него, но тоже не сливает. Если не сравнивать с топовым плеером, то вы получите потрясающее звучание от смартфона. Понятное дело, охрененные какие-то источники, они все-таки поинтереснее, даже по Bluetooth будут передавать. Но, еще раз, если не сравнивать, то из хорошего смартфона тоже очень качественно все сюда идет, все великолепно передается. То есть не жрется ни разрешение, не жираются верхние частоты, как иногда бывает. Вот, к примеру, вы знаете, смотрели обзоры, у меня A300 Pro, подключаешь к AirPulse со смартфона или даже с хорошего плеера по Bluetooth. Но сами колонки ненавидят подключение по Bluetooth. Они прямо кричат тебе: мы high-end, мы аудиофильское устройство, не надо нас по Bluetooth запитывать. И они не звучат по Bluetooth. Они просто воспроизводят какой-то цифровой файл. Стоит подключить эти колонки, AirPulse, по проводу, все, аудиофилия раскрывается, ты сидишь вот так, блядь, неужели, охренеть, и ловишь кайф. А это устройство, оно играет по Bluetooth и играет кайфово. Да, я, наверное, даю какую-то излишнюю информацию, параллельно рассказывая про AirPulse. Возможно, но это мой блог, это мой видеоблог. Хочу и рассказываю, в конце концов. Ну, это, наверное, сравнение и будет интересно. Ладно, в любом случае мы продолжаем. Прерогатива именно этих саундстиксов четвертых — это женский вокал. Это высокое разрешение, которое способна дать эта система. Высоким разрешением и славится женский вокал. Вкусно! Вставай, Ержан, просыпайся! Не хочет плеер реагировать на двойные касания. Вкусно звучит здесь женский вокал. Я просто пытаюсь все это время вам об этом сказать. И также прерогатива, вот его уклон, наклон, вот это все электронная музыка. Конечно, мы послушаем разные жанры, но хочу показать вам, как звучит на нем электроника. Вначале, конечно, вы это все слышали, но давайте еще немножко.
Если даже смарт не записывает самые низкие частоты, вот что по идее должен писать, то вы видите по ходу, по длинному ходу динамика, типа, что бас здесь действительно есть. А река широкая, как моя душа, в сердце утопила, в танце унесла. Ночью у костра, и мы тут до утра. Унеси, неси, неси меня, река. Басиком по полю нас щекочет роса, и стоит в сумерках, слышим голоса. Ты со мной на небесах, буду я в твоих мечтах. Но не мир картинки, а не киса и лиса. Хитрая лиса, жалюбольная роса, бирюза в мои глаза, белоснежная коса. Хитрая лиса, жалюбольная роса, бирюза в мои глаза, белоснежная коса. Далеко не отходя от кассы, следующий трек с басом. Качают. Будь здоров, качают, все как надо. Естественно, низких частот здесь хватает. И хотелось бы вот сказать буквально одну очень важную вещь. Дело в том, что эта колонка эгоист. Да, эта колонка даже не так, не эгоист, это заботливая колонка. Ну, трифоник, скажем так. Это сабвуфер, заботливый сабвуфер. Это для квартиры, где ты не один живешь. Вот ты живешь в квартире, но в своей комнате. У тебя там родители есть, или там дети есть, пофиг, неважно. Это трифоник для офиса, для офисного здания, где есть кабинеты разные, и разные компании работают. Это трифоник для многоквартирного дома, где вот ты живешь, а у тебя соседи сверху, снизу, по бокам. Это вот стереосистема для таких условий. Объясню почему. Кажется, странно, это откуда-то начал, да, издалека. Бас, этот сабвуфер, дает только на ту комнату, в которой он установлен. К примеру, опять же, возвращаясь от A300 Pro, колонки, которые расположены в любой комнате, они дают такой бас, что у тебя входные двери в квартире ходуном ходят. Ручка качается, блин. Вот такие A300 Pro выдают бас. Естественно, соседи просто в ахуе. Все в ахуе вообще. Типа ты не послушаешь нормально эти колонки на высокой громкости, потому что все с ума сойдут. Качает, будь здоров. Но я слушаю, мне насрать, потому что соседи тоже, блядь, то сверлят, то пилят, то дети у них орут. Дело не в этом. Дело в том, что этот именно саб ты можешь в комнате поставить, и в другой комнате у тебя ничего ходуном не ходит. В этой комнате все басом наполнено, а в другой комнате нет. Понимаете, в другом комнате ты просто слышишь, ну, звук колонок, а баса какого-то в другой комнате не ощущается. Он чувствуется только в той комнате, в которой он, блин, установлен. Я проверял. Впервые я услышал, что баса в других комнатах нет, когда пошел заварить чай. Я его распаковал, поставил, включил, бас наваливает, качает. Я пошел чай себе делать несколько дней назад. Выхожу из зала. Такой, блин, что случилось? Он что, перестал играть, что ли? Ну, хотя вроде есть какой-то низ, но что-то непонятно. В зал заглядываю, бум-бум-бум, низ качает. Выхожу, низа нет. Ну так, слышно низ, но не качивай. Такой просто, ну, звук низких частот, но не качает. Типа нигде ничего не звенит от него, ничего нигде не дребезжит. Подхожу, дверную ручку трогаю. Ну, типа вообще ноль. Практически там едва-едва какие-то заметные вибрации. То есть, по сути, в других комнатах низкие частоты отсекаются. Я так понимаю, это специальный дизайнерский и инженерный одновременно расчет. Сделать сабвуфер таким образом, вот с этим колбой, колпаком, на этих мягких, мельчайших резиновых ножках, определенная длина хода этого саба, он не дает баса в другие комнаты. И ваши соседи, ваши родственники, они не будут страдать от того, что у вас вум-вум-вум качает. Они не будут, сука, опять он там, не будут вас ненавидеть. Будет просто что-то там раздаваться в другой комнате. Ну, слышим, что что-то там у вас играет, но это не будет напрягать по мозгу людей, живущих рядом с вами. И что касается офисов, опять же, обычно какие-то тонкие перегородки, это что-то такое, поставил себе этот трифоник, и другая какая-то компания, сидя за стенкой, они не будут слушать вот это, как из багажника Приора, эту пердежную хрень. Понимаете, потому что сабвуфер играет аккуратно, он играет на то помещение, где он стоит. Это довольно необычно. Поэтому я и говорю, что это трифоник эгоист. Он играет только для тебя. Он стоит в твоей комнате, и он играет только для тебя. Прикольно с ним смотреть фильмы. Все эффекты озвучивает великолепно. Колонки можно разнести вообще типа по углам комнаты. То есть довольно длинные провода. Не то чтобы сильно прям длинные, но их достаточно, чтобы почти по углам растянуть.
Стереопанорама создается, громкости вполне хватает, слушается все очень приятно. Бас низкочастотный отрабатывается от 40 Гц, может быть чуть ниже, но этого достаточно. Далеко не самое сильное место этой стереосистемы – это тяжелая музыка. Все-таки эта система предпочитает больше вокал, больше предпочитает какую-то электронику, инструменталочку. Но вот рок она играет приблизительно так. Давайте так, я оставлю без комментариев данный фрагмент, просто сделайте выводы сами. Если вы то, что слышали, вам понравилось, напишите в комментариях. Не понравилось, напишите в комментариях. Если не понравилось, напишите почему. Я предпочту это не комментировать. Но тем не менее, несмотря на то, что я оставил это все без комментариев, хочется сказать, что звучит это в любом случае увлекательно. Вот сразу несколько отрезков тяжеляка. Давайте теперь посмотрим, как эта система реагирует на драйвовую музыку. Естественно, куда же без этого? Блонди, Мария. Doesn't know your name, and your heart beats like a subway train. Ooh, it makes you wanna die. Ooh, don't you wanna take her? Wanna make her all your own? You gotta see her. Кэнди Далфер и Дэвид Эй Стюарт. Гитара акустическая и саксофон. Красиво? Красиво же. Просто хотел вам показать резкость атак, трубы красивые и вот эти вот послезвучия тарелочек, детализация. Все это здесь присутствует. Меломанская система, но слушать с удовольствием, конечно же, можно. Джаз, пожалуйста.
авторские права будут лютовать, поэтому очень короткие фрагменты были. Ну а сейчас электроники навалим. Я думаю, тут нет смысла гонять воздух в прямом и переносном смысле. Продемонстрировал вам звучание в рок-музыке, в тяжелой музыке, в вокальных жанрах, в инструментальной музыке, конечно же, в электронике. Пишите комментарии. Мне действительно будет интересно, что вы думаете по поводу вот такой стереосистемы. Ну как? Трифонической системы. Да, на самом деле, конечно, эти колонки с этим сабвуфером, они не оставляют тебя равнодушным. Тебе либо нравится, либо ты воспринимаешь в штыки. Вот такой звук, нельзя к нему нейтрально относиться просто никак. Либо он вызывает симпатию, либо ты в штыковую атаку типа говно, говно, гугно. Либо тебе нравится, и ты такой, о, прикольно, да. Мне лично нравится, несмотря на то, что я любитель больше, конечно же, аудиофильских систем. Однако и подобное я могу тоже по достоинству оценить. Просто потому, что я не зашорен в этом плане. Я прекрасно понимаю, для чего такие стереосистемы, ну, трифонические системы в данном случае делаются и выпускаются. Конкретно это мне понравилось. Я могу сказать, что да, для дома можно брать. Да, для офисов можно брать. Если вам нравится достаточно качественный звук и внешний вид, то почему бы и нет. Ставьте лайки, чешите яйки и пишите свои комментарии. Мне действительно интересно, что по поводу этой системы вы напишите. Потому что обычно как бывает? О, Edifier прикольно, хорошо звучат. А как они в сравнении с этим? А как вот это да. Это я понимаю, ваши интересы, ваши комментарии по поводу Edifier. Но не только эдиками едиными, как говорится, на канале у нас, но и вот Harman Kardon появился. Поэтому, друзья, прошу любить и жаловать, и, естественно, писать комментарии. Мне интересно. Ну и на этом сегодня все. Помните, что все эти, ну не все, конечно, но это уж от Харманов система, это, конечно же, точно, как минимум, очень интересно. Это как минимум очень интересно, но как максимум нереально круто. На самом деле, ну просто ты не ожидаешь от плексиглазовых, от таких колоночек, от сабвуферика такого, ты не ожидаешь интересного звучания. Думаешь, ну будут гундосить что-то там. Ну, может быть, как-то невнятно будут выдавать бас. Она красиво звучит. Красиво! И очень приятно, даже я не обламываюсь. Несмотря на то, что эта система из 2021 года, она по-прежнему актуальна. И звучание ее нисколько не стареет. Поэтому слушаем и наслаждаемся. Ставим лайки, чешем яйки и бережем, конечно же, свои волосатые фрикадели. For you I keep my voice in.